Как в школу, ёпта. Чего? Кусок мяса, походу, делали. Это, блядь, ты чё, это камень лежит? Это камень? Фарш нахуй замороженный, блядь. Давай пожарим его. Пиздец, Серега, и вот здесь я жил нахуй. Ёбнуться, Саня, блядь. Посмотри, это открыта дверь или нет? Я говорю камень, блядь. Посмотри, дверь открыта или нет? А тут раньше пиздец. Девчонка одна, а потом в Баттер тоже перевели. Скажите, я случайно... Она, короче, пацана влюбилась, ну тот Саня Смирнов. И она вот здесь стены нахуй, вот здесь все, вот тут ступеньки, все нахуй, мелом нахуй расписала, типа, они поссорились, и она такая, типа, Саша, я тебя люблю, и вот тут все нахуй расписала, Нихуя. пиздец, помню нахуй. Здесь же до 18 лет, да? Ну, по идее, вообще, типа, да. Но до 18 лет здесь никого не держат. Потом в Баттер отправляют на ягод. Почему? Нахуй надо? Либо до 18, либо до 16. У тебя там типа выбор, ты можешь идти в гопище и, ну, типа, жить как обычный человек, нахуй. Поехали на поле. Что здесь было? Ну, здесь постоянно какие-то игры для детей проводят. Всякие крестики. О, какой-то лабиринт тут еще. Как-то заебись тут нахуй. Да здесь добротно вообще тишина, блядь. Ветра нет, блядь, потому что все в дома хуярит, а до нас не доходит. Поставить бы мангальчик нахуй. Пошли отсюда. Шашлычка сделали. Да меня потом на Ягры перевели. Я года 2 здесь прожил, и потом на Ягры перевели в этот. Вот, ну и сейчас так просто же мимо проезжали и заехал, ну, Ностальгия замучила. да, чисто, ну, просто вспомнить, как это было. Вот. А сейчас все, наверное, в лагерях, да? Ушла, блядь. Шли. Спросил бы, Антон Гурьев у вас тут сидит, блядь. Мне раньше нравилось вот сюда вот заползать вот на такие хуйни и стоять на них. Ну вот эти вот, видишь, все Ну, выставки всякие, блядь. да. Заползешь как-нибудь и... Вот, смотри. Блядь, Мы, не могу короче, проехать раньше нахуй. сюда поднимались на лестницу на эту. Зимой нахуй. То зимой-то вообще И, заебись, короче, наверное. отсюда, с этого балкона зимой нахуй. В сугробы прыгали, ёпта. Вообще просто поднялся, прыгнул. Вот все как для этого и сделано нахуй. А вот здесь, короче, вон тот следующий балкон. Здесь сюда, короче, какой-то высоковольтный провод нахуй дёрнуло. И, вот, не, вот здесь нахуй ближе была веранда. И, короче, держишься за перилу. Ну, и высоковольтный этот провод ёбнулся на веранду. За перилу держишься и за крышу веранды, она железная. И, короче, током переебывала нахуй. Блядь, сколько здесь А было? вот эта веранда как была, но еще, блядь, погоди, мне сейчас 25, я жил, когда, блядь, больше 15 лет назад. Вот она как была расхуячена, она вот чисто точно такая же и осталась, нахуй. Вот оно вот как было, вот так, оно вот так вот и лежит, нахуй. Пиздец тут так. Там что-нибудь написано? Да. Что она сказала, типа 20 лет здесь работаю? Больше 20 лет. Я тогда помню, Пойдем пиво пить. туда пришел. А что он не пьет? Зашитый, что ли? Да сейчас, блядь. Нет, конечно, блядь. А чё он не пьет, блядь? Он в интернат ушел. Антоша, ёпта. Димон тоже Антоша, нахуй.
А я Алёша, блядь. Евгений, нахуй. Себастьянович. А пацану говорю, Евгений, ну ты, блядь, и гений, нахуй. Хуйню не скажет или сделает, я говорю, Евгений, ну ты, блядь, и гений, нахуй. Вот мы, сука ебаная, собираемся ехать на Ягры, блядь. Полуостров, нахуй. У нас, короче, привал Дятлова получается, нахуй. Они также собирались, а потом мы всех убили, нахуй. Хуя. Нахуй. Там чисто цепь Цепь, это ёпта. корабельная нахуй. Нахуй топельная, блядь, корабельная. Не, блядь. Серьезно, корабельная, посмотри, блядь. Карамельная, нахуй. Кажется, Саня. сука. Я чуть телефон не выключил, нахуй. Так, а ты-то это, блядь, сколько вот такой, О, как заебись стало. наверное, косарь, наверное, стоит, да, вот такой возьмут, нахуй? Да. Полторы может. И полторы, да. А Сейчас ты-то заебись, себе нахуй. чего не купишь? Жалко денег. Я вообще всегда себе хотел приору, вот, блядь. Всегда хотел. А почему-то взял эту, блядь, ебаную 14-ю, нахуй. Хотя за 120-то, нахуй, можно было и приору, блядь, нормальную взять, ёпта. А сейчас за 120 можно просто охуенную приору взять. Потому что они как бы сейчас уже нихуй ценятся, нахуй. Тем более вот эти вот последние, которые новые. Приоры и, ну, вот эти седановские, вот седановские, они вообще заебись, у них решетка такая, радиатор у нас спереди еще, как у Kia, нахуй. Я в квартале видел тогда седановскую, в салон посмотрел там, блядь, ну это, на торпеде, блядь, этот, как его, магнитола этот, экран здоровый такой, блядь. Бля, пацаны, поехали. Поехали, поехали. Да, давай, погнали. За сотку. Здравствуйте, ДНК, предъявите паспорта. ГНК, сука. Давай вот эти так скажем, меня поебал дадут нахуй. Антоша Гуня, ёпта. Не, на, чисто. Надо на кого-нибудь ехать нахуй. Надо на кого-нибудь ехать. Ты чё, сука, орёшь нахуй, урод, блядь? На кого-нибудь ехать. В смысле, Надо нахуй? на кого-нибудь ехать, голову опустить вниз. А он потом скажет, вот ты типа что, не видишь, что такой, вот, блядь, извини, я уснул, нахуй. Ты чё, там? Я ему рулем, блядь, палец зацепил, нахуй. И он такой, отпустить не могу, и он такой, сука. Нахуй ко мне прижался, блядь. А, сука, говорит, блядь. Так, Ну так тормогол. на ягоды, блядь, час ночи приедем. Сука, так-то да, блядь. Что, заебись, у меня шапка тут Эй, Ой, иди в пизду. Димон, я это снимать не буду, нахуй. Волосатый мякиш, нахуй. Блядь. Я вообще, сука, сегодня работать должен был, блядь. Должен все еще нахуй. Вот. Слышь? Едь на завод сейчас, Саня. Поехали двором, поехали двором. Давай, давай. Давай, давай, давай. Нихуя, из чё все нахуй разобрали или чё нахуй? А, это все деревья спилили, все голое такое стало, пиздец. Ну да, только, блядь. А раньше вот мы сюда на кружок записывали, здесь машинки делают, нахуй. Гоночные машинки ебашут. А, да. Так, мы с тобой тогда, Димон, сюда и записались, нахуй. А Андрюха Черепанов вроде здесь тоже. А здесь это еще И там- программирование было какое-то. Давай чисто втроем вот так ехать, если дури в будку, нахуй. И видео снимать, блядь. Я упаду, блядь, и буду такой снимать дальше, на. Йоу! Направо, Димон.
Сука, чуть не улетел в тебя, она, Саня, чуть не врезался, ёпта. Чуть, ёпта. Я там был 69. 69-й больнице там был, Мой да. стиль. Начни день с Альпро. О, сейчас смотри, бля, включу. Сериал «Бригада». Момент, когда у Саши Белого родился сын. Чисто. Слушай, слушай. Чисто заебись. Вообще, бля, вообще шикардос. Чисто. Мужики, у меня сын родился. Уа! Бля, все заорали, как звери. Охуенно. Чисто хуя, нахуй. Молодец. Во-во, чисто, во. Чисто, Несут, ёпта. чисто друзья, нахуй. Друзья и все, блядь, вообще. Огонь. Извините за то, что много мата, нахуй. Почему у меня во рту песок, Димон? У меня тоже. Такая же хуйня, да? Здравствуйте, блядь. С вами рубрика, блядь. Не своруй пельмени и не сиди на зоне, нахуй. Бля, ща огонь будет. Бля, сено сгорает, еще пиздец. А я его беру, оно сырое, пиздец. Я, Димон и Серега. Да, вот. Всю солому собрали, бля, костер жжем, нахуй. Ну, Сейчас потому захотели. что мы, бля, весь день пьем, нахуй, и на велосипедах приехали сюда. Да ладно. Да. Сань, мы так можем, нахуй. Что вы пиваете? Так уже ничего не выпиваем. До этого пиво ебашили, потом водяру. Офигеть. Ха-ха-ха, блядь. Саня, ёпта, красава, блядь. А включи видеосвязь. Бля, сейчас, секунду. Секунду, подожди. Вон, нажми, да. Ха-ха, блядь. Сука. Борода! Сифон! Сифон, борода, блядь. Ха-ха-ха, блядь. Я это вижу, что-то я не могу сам включить свое. Ну да похуй. Ты, главное, смотри на нас, нахуй. Сифон, борода, блядь.